Пап, о чем Привет. Да, смотрю, как возвращают людей из Европы. Ну и как? На вот эти, ну, ну еще до драк не доходило, но видел как бы руки И так вам же хуже от этого? Чем хуже нам? Ну, смотрите, чем больше людей вернут, тем больше военных будет, тем, а тем вы, будет Я уверен, что их вернут домой. Они просто там будут ходить в Европе, просто с бумажкой, не с паспортом, а с бумажкой. Нет, подожди, ты только что сказал о том, что я смотрю, как людей возвращают. Значит, их возвращают уже. Но ну, я не думаю, что они вернутся. Нет, так подожди, ты сам себе противоречишь. Тогда надо говорить, я смотрю на попытки вернуть. Попытки вернуть, курили а, а понимать. ты тогда вот это вот балабольше? Говоришь о том, что смотришь, ты, как я, я, Ну, я бы опять общаюсь с таким ухелянтом, как ты, который mm. не на передке, uh -huh. а люди пытаются просто-напросто просто выжить, правильно? Не знаю, ты смотришь там, что они пытаются сделать. Откуда же мне знать? Как я смотрю, ж ваши один плюс один а сети, бин, Ты украинский бин, язык 4. понимаешь? Дуже добре розумів, я ж сам отсюда. Ну переклади, сам отсюда. переклади мені, сам. будь ласка, переклади мені. Я тобі хвоїк, алексе подарував, а ти залюбки це скуштував. Я тобі що подарував? Я тобі хвойдік Олексе подарував і ти залюбки це скуштував. Я тобі хводіки, лисечики, подарував, а ти. що ти сказав? Йопай, блядь, бля. Українець. Скільки... <рес> скільки... скільки я прожив, на цій. От земли, а я такого не чул. Ага. И даже я такого что, так, что такое нырка? Нырка, почка. О, ничего себе. А сеча? А, моча. Хрена себе. А, а так ты сразу не понял, да, что я тебе сказал? Что такое келых? Даже я такого не чувствую. Что такое келых? Келых. Бакал. Кели бакал. Ну, я тебе кажу, я тебе хвойді келих сечи подарував, и ты залюбки це скуштував. Если ты добро разумеешь украинскую мову Скажи мне переведи С украинского на русский Увлечение Я же тебя попросил перевести Увлечение Ты мне сначала вот переведи ты Можешь перевести Нет, такое Переведи слово? сначала увлечение. мне Ну я тебе не смог перевести А переведи мне слово Роб, Увлечение Ты, пере ты, на украинский ты язык. перевел Ну вот смотри хеликоптер. Сколько имеет значень слово? Вертолет. Три. Оскільки я пам'ятаю три. Гвинтокрил, гелікоптер, та ще в значение. А, Дальше? Я не, не пам'ятаю третє. А, мені, між... гв... мені гвинтокрила достатньо. А тепер как перевести сумку? Русского... Ти мені переведи, Україну... переклади мені, будь ласка, те, що я тобі сказав до цього. Я тобі багато можу чого перекласти, но эти слова не перекладу. Чому? Потому що не помню їх вообще. В Мені блядь, слова мене не учили. А, ось он що. Так і що, ти мені скажи, навіщо Росія напала на Україну? Ти мені лучше скажи, если ти такий ширий українець, переведи мені слово увлечение. Захоплення. Я захоплю из я захоплю из Тут молодец, молодец, А Россия напала. Ну, mm. она, а чё, а чё вы скакали, бля, и Кричали, Маскаляку, да, А и до этого напала? Почему в Европе нигде никто? Бля? Еще не, раз спрашиваю, из-за этого напала? Не, ну, я думаю, все-таки вас русские услышали. Так смотри, если они напали из-за этого, то почему они на Киев не пришли сразу? Это ж в Киеве кричали. В Киеве, в Киеве когда ездили, ты ж ролики точно видел. Я что в Киеве был. Видел? Когда, когда БМП наезжала. Еще раз говорю: а... я в Киеве был. Ты мне скажи, почему в Киев не пришли? Если ты говоришь, что причина вторжения причина вторжения является крики «Москаляку, онгаляк и все остальное, то скажи, почему не пришли не в Киев, а в Крым и в Луганск и Донецк? Ну, в Киеве там уже были свои. Следовательно, вопрос касался, были. вопрос касался, не этих кричалок. Еще раз задаю вопрос. Почему вторжение? Почему Россия напала в 2014 году? Это не напало. А что? Это было СВО. В 2014 году? А в четырнадцатом году, ну да. А что, Россия там было? А кто? <laughs> а в четырнадцатом да. году меняли кого пленных? Кого на кого? Россиян на украинцев. <laughs> в четырнадцатом году. Да. Ай ты спалился, блядь! Ты очередной раз спалился. Об, это... об этом говорит. На украинцев. Об этом это говорит об Спалился. об не было ни так одного ты, русского чего ты кричишь? Году. Меняли только украинцев на украинцев. Я тебя спрашиваю, чего ты кричишь и нервничаешь? ОБСЕ Потому об этом что говорит. Ты испалился. Так он... Об... ОБ... ОБСЕ Меняли об этом говорит. Меняли украинцев и... на украинцев. Да я же тебя и первый может, раз услышал. Может проверим, проверим Давай. факты. Давай проверим факты. Давай откроем то, что говорила ОБСЕ и определимся. 14 год. Слышишь, что я тебе говорю? Давай проверим документы да. ОБСЕ и, и, посмотрим, что они пишут по этому поводу. Да зачем мне ОБСЕ? Обмен пленных, 14 год. Обмен Набери, гугли. Да их много было. Они каждый месяц, они каждый обмен месяц пленных. происходили. Кого меняли? -то? Кого меняли в обмен пленных? А, Потому Россия... на, тот момент, на, на, тот момент я еще был в Донецке. Ну смотри, вот Надю Савченко обменяли на российских военных Александрова и Дорофеева. А, -а, -а. Помню эту историю, помню. И это все на двух. Нет, русских, ты, да? ты попросил привести пример, я тебе привел. Ну, это же ты двух русских. Не, Его, не, не, да? подожди, все. ты Друг только русских? что ты только что говорил, а, что их двух, вообще не было. Не двух, их больше было. русских это были э, армия России или это были. Еще товарищи? раз говорю, э, ты попросил тебе привести. Не перебивай меня, пожалуйста, чтобы я тебе не выключал микрофон. Я ж тебя не перебиваю, когда ты говоришь. Ну, будь мужиком. Давай, Еще раз слушай. тебе говорю. Ты мне попросил привести пример, я тебе привел пример. А если ты хочешь услышать количество больше, то открываем с тобой документы ОБСЕ и читаем, о чем написано там. И ОБСЕ что? пишет. Что? Да, вот первый документ, который выдала ОБСЕ, это была Хельсинская декларация 2015 года, где четко написано о том, что они просят Россию перестать отправлять на территорию Луганска и Донецка вооруженные силы Российской Федерации. Так там не было вооруженности. Да. А почему ОБСЕ говорит другое? Там были добровольцы из России. И еще раз. Почему ОБСЕ говорит о другом? Я же тебе говорю, там были добровольцы из России. Слушай, я тебе... Хорошо, давай так. А на основании чего там были добровольцы из России? Давай. Чтобы поддержать оболочение. Основание, основание. На основании поддержать, какого юридического документа? Поддержать. Еще раз говорю. Да. Поддержать оболочение Донбасса. На основании чего? Хорошо, давай так. На основании чего ополченцы были? А, давай, ага. если вопрос на вопросом, да. на чего приезжают поляки, французы, американцы? приезжают? На, на законном основании? основании. Они приезжают на территорию Украины, на, на законном. России. На законном основании. Они являются а... комбатантами. Так Они это тоже на закон Нет. Я ж тебе отвечаю, Ты не перебивай ответил. меня. Я ж тебе отвечаю. Они являются комбатантами в соответствии с рамками международного права, в соответствии с документами Украины, правом Украины. Когда приезжает такой солдат, он становится на воинский учет, получает военный билет Украины и является комбатантом. В соответствии со всеми рамками это официально и законно. А вот на территории Луганска и Донецка. Это территория наемник, Украины. Наемник, нет, это комбатан. Не наемник. надо меня перебивать. Я ж тебе еще не закончил отвечать. А вот на территории ну, Луганска и правильный. Донецка нет никакой, нет никакой э, этой власти э, легитимной. Поэтому, когда туда заезжает представитель России, он должен это все пройти процедуру через Украину. Потому что это территория Украины. Так это же не Украина, это же ДНР. На основании чего ДНР появилась. Ну, не признанная Народная Республика была. Не на основании чего референдум был, давай так. На основании чего? Ну да. Не признанная военная власть и киевской хунта. А, назови мне, пожалуйста, хотя бы один а, митинг на территории Луганска и Донецка о том, что они не признают власть митинг. Ну да, просто вы все время говорите о том, что на территории Луганска и Донецка кто-то там власть не признавал и на фоне этого они решили. Но только я почему-то не помню ни одного митинга. С 13 марта я помню митинг только о том, что вы хотите отсоединиться от территории Украины. Кричалки о том, что вы так очень сильно любите Януковича и очень сильно его ждете, я почему-то не помню. Где вот этот вопрос того, что народ где-то вышел и не признал какую-то власть? То, что у вас там народ вышел и кричал параллельно с народом Украины, который ходил и говорил о том, что они с флагами Украины были, и там была драка. И ты, я, я надеюсь, в курсе, если ты там был на территории Луганской и Донецкой. Был, был да, в этот вот было два митинга. Один митинг был за то, чтобы отсоединиться от территории Украины. Второй митинг был за сохранение, все, чтобы все было стабильно и как было нормально. А вот митинга о том, как вы очень сильно переживаете за бедного Януковича, я что-то не помню, назови мне, когда он был. Я даже не помню, что переживать Зонакович. Так а для чего ты мне тогда говоришь о том, я, что кто-то не признал какую-то власть? Я пропал. Я думал, пропал после Евромайдана. Нет, ты мне скажи о чем ты тогда ссылаешься? О том, что вы там какую-то власть не признали. Я не помню, чтобы вы выступали против какой-то власти. Вы сразу начали кричать за отделение. Не за власть. Да. да. да, да. А на основании чего вы решили кричать за отделение? Да, того, что А И где ты мне ты увидеть, что вы не признаете что-то? Я уж не помню этого почему-то. В смысле увидеть? Смотри, если народу что-то не нравится, народ это озвучивает. Когда ты мне сейчас говоришь, что народу не понравилась смена власти, народ должен был это озвучить. Вы выступали на митинге, вы, хотели, вы озвучили это. Но вы не озвучивали вопрос смены власти. Вы озвучивали вопрос территориального отделения. Что является сепаратизмом, если ты не в курсе, да, это является, это официально сепаратизм, то есть официальное определение ваших действий. А сепаратизм это терроризм, если мы с тобой берем документы ООН. Так, а чем вам не понравилось то, что вас назвали сепаратистами, тех, кто просил, к... ой, это террористами, тех, кто нарушал закон и проводил сепаратические мероприятия? И, и почему стал народ на ноги, почему взяли в руки оружие? Потому правильно? что Россия не приперлась туда. А, в России тут вообще не было. О, конечно, не было, вообще ни разу не было. А чьи флаги, кстати, 13 марта а, в центре Донецка вывешивали, а, перед тем, как референдум Россия. в Крыму был? Но России. Но России там не было, да? В России там не было. Так а на основании чего а, ты решил? А знаешь, а давай. знаешь почему давай. вывешивали украинские э, русские флаги? Давай, вывешивали? давай, почему? Знаешь, почему, почему, давай. Потому что хотели соединение с Россией. А скажи мне, пожалуйста, если ты так сильно хотел в Россию, и ты вот уже уехал в Ханты-Мансийский, в Сургу, так что ты сразу просто не взял и не свалил туда? А, потому что, что? не было такой возможности. Ой, возможность была у всех. Смотри, вот я житель Крыма. Я житель Крыма. Зач? Тихо, подожди, я житель Крыма. Вот. Ну, ты свалил с Крыма. А, скажи мне, пожалуйста, а почему. Ты э, свалил с Крыма. Подожди. Правильно? Это твое личное ты мнение, мне не, мне не интересует. Ты, мы ты не, не, об, мы Крыма. не про меня разговариваем. Подожди, подожди. Ты не житель Крыма, потому что ты свалил с Крыма. Потому что если ты такой где-нибудь бы сейчас попался бы. То есть, То есть ты не думаешь, житель, я ты я не житель Луганска и Донецка. Если, если ты реально был бы жителем Крыма, ну ты сейчас бы был бы в наручниках. А зачем и ты мне за Луганской Донецк рассказываешь? Потому что ты блядь, не житель Луганска и Донецка. Какой... Потому что мы ты не, не говорим, житель. Хунтой, ты блядь. не житель Луганска я... и Донецка. Ты в Сургут свалил. Ты не имеешь Пусть права я... говорить за Луганской Донецк. Почему я не имею? Так права? а какого х... ты мне предъявляешь? Х... Да потому что ты сводил. А, а ты где сейчас? Ты в Сургуте, Сургуте сейчас? Да. А какого хи ты мне за Луганск и Донецк смотри, рассказываешь? Паспортом, Я тебя спрашиваю, шотная, зачем ты мне за Луганск и Донецк рассказываешь? Потому что тебе жут, ему надо объяснить, что вы жут, думали, что покоритель, Луганский Донецк. Итак. Научите. Итак. Научите. Все, твой выдохни, твой выдохни, научите. выдохни, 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 выдохни. Все, выдохни. Я я заметил, как ты выучил украинский язык, который ты не знаешь. Итак. А, ты... а я смотрю, ты еще ухит ты... Кивни гривой, когда успокоишься. А тут еще это перевозбудился. Все успокоился? Ну, мне просто неинтересно, когда ты начинаешь свою влажную да фантазию. Я вижу, вижу, что ты, ты тот, который просто блогер. Давай еще раз тебе выключим микрофон. Будешь готов этот кивни гривой, когда будешь готов к диалогу. А то у тебя все, перевозбуждение уже началось. Или гребнем кивни. Чем-нибудь кивни. Что у тебя там на голове? Гребень или грива? Нет, тут, конечно, он не будет выбрасывать паспорт Украины. Ты что? Он же ж, э, будет им пользоваться. Он же будет потом впереди планеты всей кричать о том, что он за Украину всегда был. Понятно, он у не, не выкинет его. Все, ты успокоился? Давай. Продолжаем с тобой диалог. Все? Спокоен? Все, я тебе включил звук. Я тебе как бы его тоже выключал. Мне все равно. Итак, ну, так, ты успокоился так. или нет? Давай я тебе опять выключу звук и скажу. А теперь. Мне неинтересно слушать, когда ты мне звук выключаешь, Путина. Ладно, дорогу за русским военным кораблем найдешь. Иди. Все, ты уже поплыл. У тебя уже разговора явно не будет. Он теперь хочет только